Дякую, що з нами залишаєтеся на телеканалі Київ У прямому ефірі? Продовжується програма громадська приймання. Третій блок. і сьогодні, в принципі, насправді на таке запитання, чому ж сучасні хлопці та дівчата вважають за краще жити одне з одним, не вступаючи в законний шлюб. Таке запитання ставлять себе, ну ставлять таке в кожній країні. Тому що насправді більшість країн за нашою статистикою, в Україні та й в інших країнах є пара, які чомусь ну, не хочуть вступати в шлюб. Психологи стверджують, що хтось боїться. До речі, кілька років тому на це запитання спробували Вісти американські демографи, опитавши пари про їхнє ставлення до шлюбу, як виявилося, справа не в страху перед у паспорті, а в страху перед неприємностями, пов'язаними з можливим розлученням. Серед пар, які живуть під одним дахом, більше 60% зізналися в тому, що бояться пережити соціальний, емоційний і фінансовий стрес, пов'язаний з можливим розлученням. Саме ці неприємності, а також розділ майна та інші праві аспекти, зупиняють від офіційного оформлення відносин. А ми сьогодні за мить теж спробуємо розібратися, чому і насправді ми десь спростуємо певні міфи, чому є пари, які бояться ступати у шлюб. Будьте з нами. У Нас у студії сьогодні Тетяна Ядвичук керівник школи дошлюбних стосунків 223-09-71. Шановні глядачі, давайте будемо чекати на ваші запитання. Ну насправді тут можна не тільки запитання, а розповідати, якщо нас дивляться, пари молоді, які щойно одружилися, або навпаки, є пари, які 10 років зустрічалися. Чомусь не одружувалася, ну не одружувалася, не тому що немає вибачте, квартири там чи ще щось. Ми зараз маємо на увазі саме психологічні аспекти. Якщо ви нас бачите, хочеться вас почути. А можливо, нас дивляться пари, які скажуть, та чого боятися, краще вступати в шлюб, а потім вже розбиратися. Такі теж насправді є. Знаєте, як вчать дитину плавати іноді варто кинути у воду, тоді попливе. Так само і тут історія: спочатку одружилися, потім вже будемо розбиратися з усім, що викликає певні острахи. Якщо такі варіанти, теж будемо раді вас чути. Вас рада бачити. Добрий день. Здравствуйте, Лейла. Ну, Тут можна довго говорити. Насправді, так само, як будь-який е, аспект, якого ми торкалися в питаннях любові, одруження, розлучення, так само, тому що це такі супутні все одно речі, як наслідкові. Але я не знаю, там американські дослідження в принципі, бояться одружитися, тому що бояться колись розлучитися. я я не хочу коментувати роботу американських психологів і їх дослідження. Я думаю, що тут проблеми криються набагато глибше. Напевно, я не знаю. Скажіть, от які такі я знайшла так 10 міфів про сімейне життя, які лякають навіть наречених. Не самі вони знаходять ці міфи, а їх лякають. А якщо ми в принципі, говоримо про серйозні речі, про критерії, що насправді може зупиняти молодих людей, які люблять досить серйозно один одного, але зупиняти перед моментом таким, як? у расе. Что это может быть? Я психолог скажите, что это? Ну, прежде всего, конечно же, любовь. Все семьи заключаются по любви. Нет ни одной семьи, ну, я все. так думаю, да, не, не, не все. нормальные адекватные. А -а -а. Нет ни одной такой пары, которая бы шла в ЗАГС осознанно, создавая семью и понимая, что через там два года или три года или пять лет разведемся. Самая плохая статистика по, по Европе, по разводам, это Украина. Лидирует в разводах. И каждый второй брак терпит крах. Каждый второй брак. Но если мы подойдем сегодня к ЗАГСу и спросим у каждой второй пары, вы думаете, что у вас может быть развод? Наверняка никто из этих пар даже не захочет разговаривать на эту тему. Поэтому, конечно же, любовь ⁇ это основа семьи. И первый вопрос, да, первый такой основной пункт, миф или боязнь, страх, или э, то, о чем э, молодожены или люди, которые создают семью, боятся разочароваться, это потеря любви. То есть мы наслышаны о том, что любовь может закончиться, может закончиться романтика, может закончиться чувство, и что же тогда делать. И тогда кончается семья. И вот люди живут, сегодня вроде бы любят друг друга, вроде бы все хорошо, но они вступают в брак, не создают полноценной семьи, потому что боятся, что это закончится. На самом деле ответ здесь очень простой. Любовь ⁇ действительно чувство. И чувства действительно могут закончиться через три года. В основном три года это эмоциональный такой вот период у семьи. Через три года эти чувства начинают угасать у любой семьи. Но все-таки, если люди поженились не только на основании чувств, а на основании любви к личности, на основании принятого решения, быть друг с другом, да, когда в ЗАГСе э, клятва верности, что мы будем вместе и, и в радости, и в горе, uh -huh. когда люди принимают такое решение и когда остывают чувства, то, конечно же, не нужно до этого доходить. Нужно работать, работать над собой, работать над своим интеллектуальным, духовным, душевным состоянием и создавать. Внутрі сім'ї постоянно творить, создавать чувства, емоції, праздник, отношения, романтику Создавать. Сім'ю нужно создавать. Роботи не почати край. Працювати треба будь-які відносини це, да? це великий труд. От саме труд, тут хоче слово сказати, навіть не праця, а труд. Тому не всі готові до цього, напевно. Да, что... і що... легше подумати, що давай ми не будемо йти до раци, не будемо одружуватися. Вже ж стільки років все добре ми з тобою любимо до от підемо, а дійсно все завершиться. Часто ж так до речі, буває. Є пари, які по 5 років живуть один з одним, 6 років, навіть дітей народжують і не йдуть до расу. А потім йдуть у ураси одружуються, виходять одруженими з обручками. Місяць два три, півроку, рік чомусь розлучаються і вважають, нарікаються таки на те, що вони одружилися. Я часто чую, що іноді говорять ой, краще взагалі б не одружились офіційно. Вжили б собі скільки років? Не знаю. Років 20-30, так. Ну так вважають. Але я думаю, що ви як значили, що проблема не в цьому. Ні, звісно, це просто поиск причини. чтобы снять с себя ответственность. А. Свалить причину на штамп в паспорте, который не краснеет, который не бледнеет, не зеленеет. Что такое штамп в паспорте? Не плачет, не да. расчаровывается, да, не очикуй ничего. Ну. Это самый легкий способ, как найти виноватого. Но э, на самом деле гражданский брак – это очень плохо. С точки зрения создания семьи, ни один человек не родился для того, чтобы сначала потренироваться, а потом пожить. У меня две дочери, и я абсолютно категорически против гражданских браков. Одна дочь у меня уже замужем, слава богу, без гражданского брака она вышла официально замуж, как положено девушке выйти за парня. Вторая дочь еще не замужем. И никаких даже речей не может быть, потому что... Знаете, я, может быть, потому что я мама дочери, но мужчина, который живет с девушкой в гражданском браке и не берет за нее ответственность, не дает ей свою фамилию, не дает ей свою защиту. Анекдот. Женка такое створение может забрать у человека все, даже прозвище. Да. Это так, два слова вы бы Ну, я жертва, можно же. Согласна. Поэтому мужчина, который не согласен взять такую женщину, да, такое создание, которое заберет, заберет у него всю даже фамилию, ну, ответственность семья ⁇ это прежде всего ответственность. Это еще один, один из мифов, почему семья боится, бои, люди боятся создавать семью. Неправильный изначально подход неправильный к пониманию семьи. Например, мы изначально договорились, мы живем в гражданском браке, и мы между собой договорились, кто из нас главный. Наприклад, жінка говорить: я буду главная, так, я а в нашій зарабатываю... програмі головні все-таки є, це глядачі. Ось такі у нас один чекає, а ми не забуваємо. Саме на питання лідерства в родині теж може викликати певні проблеми. Ми поговоримо про це зараз. Ви в ефірі говоріть. Алло, здравствуйте. А Ой, скажите, пожалуйста, а что с ревностью? Ну, как, до того, как не живешь гражданским браком или замуж не выходишь, все нормально. Как только поженился, вышел замуж, сразу начинается мое, никуда не ходи. Что с этим делать? Замечательный вопрос. <laughs> да. Это еще один из мифов, который, к сожалению, препятствует созданию крепкой семьи. Это чувство, когда муж или жена считают свою вторую половину своей второй собственностью. Почему не ходи? Почему ревную? Потому что считают, что, во-первых, нет доверия. Что если пойдет моя жена, пойдет гулять даже с девочками, пойдет в пиццерию, пообщается, посмеется, на девичник, да, в этом нет ничего плохого. Конечно, это должно быть все в меру, но в этом нет ничего плохого. Но если муж не пускает, значит, не доверяет. Не доверяет, значит, есть, есть что-то в отношениях, есть какая-то трещина или какая-то тайна, которая не дает вот, эти, вот, вот этого вот доверия. Поэтому ревность, еще говорят, знаете, э, бьет, значит, любит. Ой, Есть такая... Не скажи этого, правда. Я не хочу... Там, ну, это... Ну, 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 мне встречаются такие носим. семейные пары... Ой, жах. Катори на самом деле вважають, що це вот правда, а то вони впевпереконані. Да. Ну це напевно сформована модель поведінки поведінки такого чина з дитинства. Вони бачили це в чи та чита частина подружжя, чи інша бачила це в своїй родині. Вважає, що це нормально. Ну я так розумію. Якщо вони переконані, бо є люди, які просто не розуміють цього, але так продовжують. А я так розумію, що у вас є пара, які да, вважають, що так маю ну да. це як елемент, дай що й дерняться. Меня бьет мой муж, и поэтому я горжусь этим. Он меня любит. Ну, есть такие пары, к сожалению. И мне очень жаль. На самом деле с такими людьми приходится довольно ну, серьезно работать, потому что здесь утеряно вот, понимание личности. И это еще один из мифов: когда молодожены или люди, которые живут совместно, но еще не создали семью, считает, что семья, муж и жена – это одно целое. И вот догадайся сама, о чем я должен тебе сказать, или мы же одно целое, почему ты не сделал, как я захотела и подумала. То есть вот такие вот отношения, которые построены на абсолютных каких-то, не знаю, мистических догадках. Да, где нет а обшежності... чоловікам треба конкретно все правда? Да, да. Особливо И... коли жінка сидить, дружина сидить, вже сльози йдуть, а її чоловіка є на я знову пригадую, це в Фейсбуці досить часто можна побачити картинки навіть. Сидить вже просто. А він нормально, ну і нормальний чоловік запитує. Що случилось? Ну там росія, що трапилося? Все нормально. Ну, ну роз'єс, треба ж все таки роз хоча б сказати, правда? Якусь Конечно. причину. Навіть якщо все ніби нормально, але щось є, щось за цим криється. Ну не может человек зрозуміти, правда? ну они по-иному складені. Треба конкретні речі говорить. Вони любят конкретно. Конечно, семья это общение. Семья это не квартира. Это хорошо, когда у семьи есть квартира. Это прекрасно. Но это не ценность. Ну, семья это не одежда. Семья это не накрытый стол, хотя это тоже какой-то показатель. Семья это взаимоотношения. И это то, что можно перевести с собой в любой город, начать все заново. Семья – это взаимоотношения. И когда есть доверие, прежде всего, любовь, она строится на доверии. Она не может строиться на ревностях, не может строиться на «мое, «ты моя», «ты мне принадлежишь». Поэтому это еще один миф, когда молодые люди считают, что они будут создавать семью, потому что… Мы одно целое, и вот пока мы друг друга не будем так понимать, с полуслова, с полувзгляда, я вздохнул, а моя жена должна понять, почему я вздохнул. Это абсолютный миф, это абсолютная неправда, потому что э, две личности — это как две звезды в одном созвездии. Знаете, не может быть созвездия, если одна звезда сгорела и упала. Уже созвездие потеряло ценность. Семья, когда ценность одного человека плюс ценность другого, а когда ценность ноль, одного плюс ценность другого 0, то 0 плюс 0 будет 0. А когда один плюс один, то уже два. Поэтому ценность двух личностей – это и есть основа семьи. Так, ну, вы когда приходите, так что то очень быстро час идет. Уже тут три минуты осталось. Я а вы в эфире? Добрый день, студия. Добрый день. У меня такой вопрос. Вы мне там копаете, понимаете, рассказываете то, что... Я вам скажу, в чем причина, почему брак, конечно, брак не состоится. Дело в том, что они нарожают детей, пользуются льготами. Льготами, понимаете, у меня такое самое по соседству. По соседству живут вместе больше 10 лет, по 15, по 10, по 20 лет, но они пользуются льготами. На детей, что они получают деньги, законно понимая, прожил три года в браке. Значит, ты являешься Спасибо. Тоже интересный очень вопрос, особенно актуален сегодня с, с таким экономически довольно-таки сложным состоянием. Но это мотив семьи. Мотив семьи это, конечно же, любовь, поддержка и мотив семьи помочь другому человеку стать счастливым. И когда два думают так: один говорит: Я буду помогать тебе стать счастливым, а другой говорит: Я буду помогать тебе стать счастливой. І тоді оба щасливі. Ну когда... Ні, тут трошки про інше було, але це просто не тема цього блоку. Правда, те, що ви щойно зазначили, такі випадки теж трапляються, коли народжують це, коли особливо інші суми виплат були. А зараз хочу вам до речі, знати, що сума виплат неважлива, яка дитина в родині народилася, перша, друга чи третя. Їх зрівняли ці суми, тому на це теж звертаю. Увагу, тут трошки инже. тут был социальный факт, такой социально-экономический фактор выкорресован в питании. У нас просто другая тема. Я понимаю, про что вы говорите, но мы трошки про инше говорим сейчас. У нас не та, не той фахивация в студии, правда? Ну, я хочу сказать еще на тему детей. Это, мы коснулись этой темы. Еще есть такой миф о том, что если даже у нас не очень как-то отношения складываются, ну вот традиция ребенок и все изменится, это неправда. Неправда, что если вот сейчас там пьет или курит или обижает меня, ну мы поженимся, будет семья и это из... человек изменится. Это тоже неправда. Мы должны создавать семью уже с полноценными людьми, две полноценных личности. Поэтому, когда один не видит другого желающим измениться, то, наверное, есть страх создать семью с таким человеком. Или сам человек не хочет меняться, понимает, что у меня есть проблемы. Я хожу дома в халате, в домашней одежде, с бегудями, нечесанная. И этот мужчина меня принимает такой, как я есть. А если создавать семью, то придется где-то напрягаться, где-то ходить в спортзал, где-то за собой следить. Это тоже очень важный фактор, как мы ведем себя дома. Это наша семья, наш труд. Вы знаете, что... Одна хвилина у нас, будь ласка, завершу. Да. Вы знаете, что еще один очень важный вопрос – это секс. И... Вас 30 секунд, да. Есть еще такой миф о том, что все проблемы решаются в постели. Это неправда. Если вы хотите решение проблем заоблачных, основанных на манипуляции, то можно использовать этот метод. Ну, секс это там 10 минут, 20 минут, час в день. Ну, я не буду <свят> ограничиваться рамками. Поэтому муж или жена это не партнер для секса. Муж и жена или жена это партнёр для жизни. Так, от цю тему, цю тему, але близько звертаю вашу увагу, ну, послухайте нас уважно, тому що тема хороша. Ми говоримо з психологічної точки зору, а не соціально економічні фактори. Тут обговорюємо саме у третьому блоці. Так, Тетяна Ядвичук, керівник школи до шлюбних стосунків, була гостем третього блоку. Будьте з нами. Дуже коротко зазначаю, одразу після новини новин спорту на телеканалі Київ матиму нагоду сьогодні поспілкуватися вкотре з депутатом Київської міської ради. Сьогодні це буде Дмитро Гордон, депутат Київської міської ради, 38-й округ. Це Подільський район. Будьте з нами, не перемикайте. Готуйте все, всі свої запитання в 15.15 П'ятнадцять побачимось. Не перемикайтесь.